Велел Господь моей душе, когда в нее вдохнул божественное пламя, идти с людьми, идти в юдоль труда, исполненную днями и делами. Но ты, любовь, источник сладких нег, как океан в себя берущие реки, моих времен невыполненный бег в одном остановила человеке. И средь твоих восторгов незабвенных перед тобой, таинственный палач, часы мои, как хоры убиенных, глухой ночи уж зачинали плач. Я Божьего завета не нарушу, трудов и дней я выполню наказ, и от тебя назад взяла я душу, оторвала глаза от милых глаз. Испуг и ложь, любовь в твоем укоре, в бесплотных снах стоят твои года. Душа ушла не для игры и горя, но от игры и горя для труда.